Здравствуйте, дорогие подписчики. Хотела вам показать, вот я нахожусь в Латинском квартале. Здесь, вернее, поднимаюсь, иду к Латинскому кварталу. И случайно увидела вот это вот кафе Поппинс. Еще и зонтик. Если мне память не изменяет, то этот фильм Мэри Поппинс, он русский вроде бы. Надо будет посмотреть. Но кафе это точно в честь нее. Здесь вот покажу вам еще какие-то арт-объекты. Во Франции клеят. Вот так вот кто-то нарисовал, поставил в рамочку. Тут протест. Обычно, если происходит какая-то несправедливость, там, убийство какое-то, то называется марш-бланш. И вот там написано, что кто-то проводит марш-бланш в честь своего отца. Ну, больше вот как то, что меня заинтересовало, то вот это кафе Поппинс, Мэри Поппинс. Может быть, кто-то знает. Я не сильно помню, так как я смотрела ребенком, но мне кажется, что оно российское. Надо будет посмотреть. Просто вот решила поделиться с вами немножко улочками, так как давно ничего не снимала. Постараюсь восполнить все это. Может быть, сегодня еще выложу какое-нибудь интересное видео. До встречи!